«Женя, можна сказати, взяли довучки реванш за попередню поразку в першому колі. І вже, звісно, точно команда з нагородами, але як сприймаєте ви, як... Функционер команды? Да ну как сказать, поздравляю команду с победой, с, чемп... с медалями в чемпионате, но мы чуть ставили другие задачи, будем анализировать чемпионат, еще у нас есть задачи в кубке теперь появились неожиданно, ну а так конечно немного расстроены, чуть были надежды на другое. Ну и вот конкретно сегодняшнюю сегодняшней может быть и вы? Ну, вы как зритель, вам понравилась игра? Мне кажется, кажется очень было интересно. Ну, много результатов, то есть моментов опасных, как у одной и с другой стороны. В Радари сегодня сыграли хорошо, обе команды ну, показали достойный футбол, как мне показалось. Вот же на как на кубок долгостоваться будете, потому еще там також команда с высшей лиги. Ну, нам терять нечего. Поэтому будем бороться до последнего. Ну, потребно, чтобы все игроки уже подошли до этого матча в максимальных в своих наикращих кондициях. Да, будем стараться, будем, будем проводить с каждым беседу отдельно и будем готовиться к этой, к этой игре уже завтрашнего дня. Да, Спасибо. Спасибо.